Привет, господа, и в этом видео я расскажу вам, как отключить плагины в Sublime 3. В общем, идем в Preferences, да, вот Package Settings, Package Control Settings. Вот здесь вот все пакеты, которые у нас установлены. Вот, их имена тут сбоку. Вот это, что у меня установлено. Так, я захожу еще раз сюда и просто в Settings. Я просто их беру, да, вот так вот копирую. Installed Packages, да, видите, я беру их, копирую такое, имена. Хоп. И копии. Скопировал. И потом идем в Settings. И вот оно. И Ignored Packages. Добавляем под названием Ignored. Вот тут Ignored Packages. То есть вот это наши настройки все, что есть. И мы просто тут просто берем его вот так вот и добавляем. Ну, вы видите, Package Control. То есть, если вы добавите, ну, то есть Package Control также отключится. Но Node.js, вся вот эта вот фигня, они не будут работать. Ignore packages. То есть это, по сути, установленные пакеты. И Win Browser. Color Highlight. Ну, как-то Highlight работает, я не знаю. Но... В общем, сохраняем. И все, ребятки. И все. У нас, видите, даже сама вот эта отключилась панель. Потому что мы убрали, ну, потому что мы добавили вот в settings, добавили вот эту вот панель resizer, где там вот package control. Если мы его уберем, сейчас панель появится. Давайте сделаем так, оп, и вы увидите, вот видите, появилась, ух ты, preferences, package settings, здесь появилась package settings, панель control, и там, в общем, все дела. А теперь мы поставим ее сюда, сохраняем, и смотрите, панель пропала. Также любой плагин, он перестает работать. А чтоб имена нашли, я вам говорю, куда идти надо, да, package. В общем, вы поняли, как все это просто делается. Еще раз повторим, сделаем, чтобы было видно панель. Идем package settings, package control settings. Здесь вот все установленные пакеты, про имена их. Просто копируем, нам нужны правильные имена. Копируем вот эти вот имена, которые вам нужно. И добавляем уже в Preferences и Settings. Оп, и сюда вот добавляем. И потом все, перезагружаем, и все, уже нет у вас. Пакеты пропали. Все просто. Ладно, пока.